Если женщина позволяет вам прикоснуться к этому конкретному месту, она уже ваша. Прежде чем вы закатите глаза и подумайте, что это просто рекламный трюк, послушайте меня. Это перевернет ваше представление о том, как вы воспринимаете женские сигналы. Есть определенная часть женского тела, которая работает как настоящий эмоциональный радар. Когда она позволяет вам прикоснуться к ней, она не просто дает вам физический доступ, она молчаливо сдается вам психологически. И, как женщина и эксперт по привлечению внимания, я покажу вам, что именно происходит у нас в голове, когда мы позволяем парню приблизиться так близко. И послушайте, мы не говорим здесь о банальных фразах для знакомства или манипулятивных играх. Это сырая, нефильтрованная правда о том, что мы, женщины, на самом деле чувствуем, но почти никогда не говорим вслух. Вот. Холодная, суровая правда. Женское тело разделено на зоны доверия как иерархия. Думайте о них как об эмоциональных воротах. Каждый раз, когда женщина открывает для вас одни из этих ворот, она делает подсознательный выбор о том, кто вы для нее. Она решает, безопасен ли вы, достойное уважение и заслуживающее такой близости. Это не логический процесс, это чистый инстинкт. Проблема в том, что большинство парней не говорят на этом безмолвном языке. Они думают, что прикосновение к плечу означает то же самое, что и прикосновение к лицу. Они думают, что держать ее за руку имеет тот же эмоциональный вес, что и то, что она позволяет тебе провести пальцами по ее волосам, потому что они не умеют чувствовать обстановку. Так много парней упускают свой шанс, даже не подозревая об этом. Сегодня я покажу вам полную карту зона за зоной. Я раскрою, что на самом деле говорит каждая часть ее тела, когда она дает тебе зеленый свет. И в конце я покажу тебе то конкретное место, которое, когда она позволяет тебе коснуться, говорит тебе что-то, что ее рот еще не осмеливается сказать. Но сначала небольшое предупреждение. Если вы будете рассматривать это как какое-то руководство по манипуляциям, вы проиграли еще до начала. Так просто не работает прикосновение. Давайте сразу перейдем к делу. Для нас, женщин, прикосновение — это не только физическое. Ощущение — это химическое, неврологическое и интуитивное. Когда мужчина прикасается к нам, наш мозг не просто регистрирует контакт, он анализирует ваши намерения, вашу энергию. И то, представляете ли вы угрозу или безопасное убежище. Все это происходит за миллисекунды, совершенно незаметно для нашего сознания. Исследование, проведенное в Дипальском университете, показало, что люди могут распознавать такие эмоции, как любовь, сострадание и желание, просто по прикосновению с точностью около 60%. И угадайте, кто в этом лучше? Да, женщины. Наша нервная система гипернастроена на то, чтобы улавливать причину каждого жеста. Поэтому, когда вы прикасаетесь к женщине, она чувствует не просто вашу руку, она чувствует ваше намерение, ваше настроение, вашу уверенность или ваше отчаяние. Все это передается через кожу. А вот секрет, который меняет всю игру. Дело не только в том, где вы прикасаетесь, но и в том, как вы прикасаетесь. Женщина может позволить одному парню прикоснуться к своей руке и не почувствовать никакой искры. Но пусть другой парень коснется того же самого места, и она почувствует электрический разряд по всему своему телу. Разница. Мужская энергия, стоящая за этим движением. Давайте посмотрим на карту капитуляции.
Первый уровень — руки. Плечи — это нейтральная зона. Если она позволяет вам коснуться ее здесь, она, по сути, просто говорит: «Хорошо, вы не представляете угрозы, не принимайте это». Завлечение пока что. Это базовый тест. Она наблюдает за тем, как вы справляетесь с базовым доступом прежде чем решить, заслужили ли вы большего. Второй уровень — руки и запястья. Здесь интимность начинает накаляться. Руки — инструменты самовыражения. Когда она позволяет вам держать ее за руку, она передает вам контроль. Запястье еще более уязвимо. Подумайте об этом. А тонкая кожа, открытый пульс. Если она не отстраняется, она показывает вам, что доверяет вам. Третий уровень — талия и поясница. Это территориальная зона. Мы не видим, кто нас там касается. Поэтому, чтобы позволить это, требуется глубокое инстинктивное доверие. Когда она прижимается к вам, а не отстраняется, она принимает ваше присутствие и вашу физическую защиту. Четвертый уровень. Шея и лицо. Теперь вы на священной земле. Шея биологически уязвима. Позволять кому-то прикасаться к ней — это признак первобытного доверия. Лицо — это ее личность. Когда она позволяет вам прикасаться к ее лицу, она дает вам доступ к тому, кто она есть на самом деле. Но есть точка и за ее пределами. Место, где психологические стены полностью рухнули. И это не очевидно. Высшая зона эмоциональной капитуляции. Для женщины это ее волосы. Для нас волосы — это не просто красивый внешний вид. Это наша идентичность, наша женственность, наше эмоциональное выражение. Мы прикасаемся к своим волосам, когда нервничаем, когда нам интересно, когда мы флиртуем или просто обрабатываем чувства. Когда женщина позволяет мужчине прикасаться к своим волосам, в ее подсознании происходит что-то глубокое. Она отказывается от контроля над тем, что обычно контролирует только сама. Она буквально отдает символ своей женственности. И дело не только в том, что она позволяет вам это делать. Дело в ее реакции. Если она наклоняет голову, закрывает глаза на секунду, вздыхает или улыбается. Неосознанно, это несознательный выбор. Это ее нервная система переходит в состояние полной безопасности. Это химическая капитуляция, а не логическое действие. Но послушайте внимательно, это прикосновение работает только в том случае, если оно является естественным результатом доверия, которое вы уже построили. Это никогда не может быть вторжением. Волосы обладают такой силой, потому что это происходит только после того, как вы доказали свою безопасность, уважение и искренность. Правда проста. Физический контакт — это не инструмент. Завоевание — это безмолвный разговор. Если женщина реагирует положительно, ее тело говорит вам, что вы уже преодолели барьеры, которые действительно имеют значение. Эта точка зрения основана на наблюдениях за реальным миром, принципах психологии и жизненном опыте и предназначена для образования и повышения осведомленности. Она представляет собой оригинальный комментарий, а не заимствованный материал. Если это открыло вам глаза, подпишитесь на канал. В следующем видео я расскажу о признаках, которые женщина подает, когда ее сексуально к вам влечет, но она пытается это скрыть. Признаки, которые она буквально не может контролировать. М.